Добрый день, Алексей. Вот ваша головка звукоснимателя ГЗК 58N. Вот так она выглядит. Так она и выглядела. Но теперь она уже поет. И сейчас мы послушаем. Правда, одной рукой вставлять не очень интересно. Но ничего. Ставлю 33 оборота, потому что пластинка 33 оборота. И песня будет «Можешь выиграть, если хочешь». Modern Talking. Это вторая песня. Попробую попасть на начало. Вот вертушка с ламповой радиолой, такая же, как у вас. А вот там я подключил вот ту левую колонку. Ну что, будем слушать. Уже вечереет. И нам надо получить удовольствие. Включаю. Поехали! Вот красотуля ваша. Как она поет. In a carpet bag, left on never looking back. Rings on your fingers, paint on your toes, music wherever you go. You don't fit in a small town world, but I feel you are the girl to me. Rings on your fingers, paint on your toes, if you're leaving town where nobody knows. You can win if you want, if you want it you will win. On your way you will see, the life is more than fantasy. Take my hand, follow me, oh you've got a brand new friend for your life. You can win if you want, if you want it you will win. Oh come on, take a chance, look back and what you miss. Take my hand all the night, your feelings will be right. Hold me tight. Oh, darkness fine, you on your own, endless silence keep on rolling on. You are miles and miles from your home, but you never wander from your home. A steady job and a nice young man, your parents have your future planned. Rings on your finger, paint on your toes, that's the way your story goes. You can win
Так. Выключаем. Ну что можно сказать? Головка работает хорошо, но иголка бэушная, несколько сточенная. Поэтому вам нужно пока слушать, но искать новую иглу. Как заменить иглу, вы знаете. Не нужно разбирать, снять крышечку металлическую, взять пинцет, вынуть держатель с иглой и вместо него поставить другую. Вот и все. Ну что, Алексей, я запакую и завтра отправлю. Сегодня это 21 понедельник, а я, как и обещал, завтра ее отправлю. Вам перезвоню и отправлю. Всего хорошего, до свидания.